Привет всех с 8 марта. Девочек, женщин, бабушек. Меня муж поздравляет с шашлыком. Съездили сегодня в Сальск, купили мяско. Вот он фольгу по моей просьбе завернул картошечку. Вкус детства. Печеная картошечка. Вот мы возле гаражика нашего делаем такой костерчик. Был ветер, сейчас утих. И, в принципе, на улице тепло. Там огонь, Костя. Сейчас будем тушить огонь. А у кого еще сегодня шашлык? А как вы отмечаете 8 марта? А мы еще купили селедку под шубой в гипермаркете Магнит и оливье. Очень у них вкусные эти салаты. Нам очень нравится, да? Очень-очень. Очень-очень. Еще купили огурчики, помидорчики. Приложить бы фоточку вам, как мне муж помыл помидоры и огурчик. И разложил на салатные листья. Так красиво. Может быть, покажу. А может быть, и не покажу. Восьмое марта. Ну, в принципе, хорошая погода для 8 марта, да? Угу. В марте еще может быть снег, сугробы у нас. А в этом году нормально. Надеюсь, больше не будет морозов. На деревьях уже почки, трава уже зеленая. О, совочки лежат паровозиком один друг за другом. Что-то нужно рассказать. А сейчас расскажу. Нет. Видео. Поделюсь с вами, что я ем вместе с жирной свининой хитозан. Хитозан покупала на iHerb, когда доллар еще не был такой бешеный. Сколько? 2-3 таблетки. 3 таблетки, да? 3 таблетки перед едой. О, уже перевернули. Вон там наш шампура. А вон наш дом. Ой, вон наш дом. Мы тут неподалеку. Сейчас будет еще один шампунчик. Шампурчик. А что вам подарили мужья, друзья? Мы обычно делаем подарки заранее. Я выбрала себе тональный крем, тушь. Потом мы пошли еще в магазин, и я еще накупила себе подарков. Также было и с 23 февраля. Муж пришел, принес домой еще что-то, что ему понравилось. И говорит, ты мне еще подарила вот это. Я говорю, ну отлично. Главное друг друга радовать, да? Интересно, сколько мы это мясо будем есть вдвоем. Весь вечер, наверное. Красивые угли, кстати, получились. Думали сделать на одних купленных углях. Их что-то мало было, они не разгорались. И Костя нашел еще всякие дощечки, деревяшечки. Мы их положили. Ну, мы как мы. Он, наверное. Да? Мы. Вот красивый кусочек какой-то одеваешь. Жир я не ем. Вообще ем свинину редко очень. Вот по праздникам 8 марта. Надо эти, может, раздвинуть чуть-чуть. То там мясо, смотри, лежит на этих. Ну, я даю советы. А что еще делать?
сижу же, наблюдаю. Опачки. Ты видишь, до краешков положил. Вот так. Мимо нас люди ездят, машины ездят. Ходят, наверное, завидуют, тоже хотят шашлыка. Сейчас еще один шампурчик будет. Что мне это слово не удается? Почему? Шампунь? Сколько там лучка. Ну что, промариновалась? Наверное, 3,5 или 4, да, уже прошло. А зачем ты на 2? Потому что Широкие. должны были идти на решетку. Я их делал до решетки. 4 часа у нас мясо помариновалось. Наверное, так где-то. Мы в Анапе любим шашлык. Знали одно кафе, где делают очень вкусный, недорогой шашлык возле рынка. Кафе встречи. Встреча называется? Да. Вот, и там Напротив входа в рынок. покупаем его. Там можно и в кафе побыть. Ну, кафе внутри, мы любим на улице. Поэтому мы покупаем там шашлык. И идем, покупаем по стаканчику вина в другом кафе на улице. И сидим там, едим шашлык. Там столики на улице стоят, на улице Горького, на променаде. Кайфово. Соскучилась, наверное, по нам Анапу. Уже вспоминает нас, вспоминает. Вот. Вот такой красивый у нас мангал получился. Костерчик с мяском. Все, наверное, облизываетесь там вместе с нами. У вас тоже же ведь праздник 8 марта. Вы же тоже, наверное, были за столом и радовали своих дам. До встречи, дорогие мои. Спасибо вам за внимание. Всем пока.